Запахло весной, и, кажется, наша Машка-мамашка начинает превращаться в нормального человека. На удивление, это все заслуга ее помощника по дому, пылесоса 2 в 1. Благодаря ему уборка дома превратилась из утомительного многочасового занятия в приятное 15-минутное времяпрепровождение. И главное, у Машки появилось много свободного времени для ухода за собой. Просто посмотрите, как она похорошела. Девушки, цветите и пахните. И не тоньте в рутине быта, артикул на пылесос оставили в описании.